Устали от бесконечных высыпаний, зуда и чихания? Перепробовали все мази и таблетки, но аллергия возвращается снова и снова? Есть причина, о которой вам, скорее всего, не говорил ваш дерматолог. 95% дерматологов не рассказывают о связи кожных заболеваний и аллергии с паразитами, грибками и простейшими в организме. А ведь именно они часто являются корнем проблемы. Представьте, эти невидимые враги живут внутри вас, отравляя организм и вызывая аллергические реакции. Но есть решение. Паразитарная программа с использованием горьких трав поможет очистить ваш организм от паразитов, грибов и простейших. Результат – уменьшение аллергических реакций, чистая и здоровая кожа. Хотите узнать больше и получить пошаговый чек-лист от опытного паразитолога? Тогда скорее смотрите описание.